Здравствуйте, будьте русичи. Хочу с вами поговорить на такую очень важную тему, которая сейчас очень актуальна в наше время. Это упадок нашей нравственности, упадок нашей культуры, упадок всего, что только что мы имели, все, что мы потеряли за эти годы. Почему такая тема? Ну, вот я смотрю на современную молодежь, ну, и на, на, на мое поколение в том числе, и на поколение мол моложе меня, что... Все сейчас не только нравственно, но и духовно занипали Почему мне такое мнение? Да, все очень просто. Многие люди из моего поколения и поколения младше, старше думают шаблона, думают то, что говорят по телевизору. Вот, например, они говорят, что война на Востоке ⁇ это война против агрессора. Все все верят, говорят, да, это агрессор, его надо уничтожить. Но, уничтожить. Никто не задумывается о том, что это война, это война одного и того же народа. Это гражданская война. Если вы хорошо знаете историю, вспомните 20 век, 1917-18 год. Вспомните ту же самую гражданскую войну, которую организовали большевики, но и их прихвостни масонские, которые были в правительстве Украины. Та же самая, брат, убийственная война, правда, потом же, как Винниченко убегал в женском плаче, да, Грушевский скрывался, как все они убегали и оставили на ну, произвол судьбы всю эту армию, всех этих людей, которые им поверили. Как они Гетмана свергли, который хотя бы что-то делал для Украины и вообще. Так вот, посмотреть на сегодняшнюю ситуацию, это полный повтор. 17-го года. Та же самая революция, смена власти, война, та же самая, как будто бы с большевистской россии На самом деле это слив славянского населения, вообще белого населения, уничтожение. Своими же руками сами себя уничтожаем. Это первое, что я хотел сказать. Второе. Многие не интересуются своей историей. Они просто не, не изучают, они говорят, что а нафига мне это надо, я поеду работать работать и только работать. То есть нам навязывает потребительский культ, культ денег. Вот хорошо сказал Егор Серков в своем высказывании в ВКонтакте, в группе WhatsApp точнее, что, как сказала мировая элита, им не важно, в какого бога будет они верить, главное, чтобы они верили в деньги. Ну и если вы посмотрите сейчас на современное общество, полностью согласитесь с моей точкой зрения, что деньги правят миром а за деньгами стоят очень хорошие люди. Я не буду их называть, я думаю, вы люди не глупые, вы поймете, кто это, и поймете, кто правит нами. Этим людям не надо, чтобы мы были умными, чтобы мы развивались не только духовно, но и нравственно, разумно. И они делают все, чтобы мы деградировали. Деградировали как личности, деградировали как люди. А что надо сделать, чтобы человек Деградировал. Все очень просто. Для этого сначала надо убить его историю, убить его прошлое. Если человека нет прошлого, он не будет знать, кто он, какого рода племени, какой, какая его миссия в этом мире, для чего он рожден, для чего он создан. Второе. Это равноправие полов. Почему я затронул эту тему? Равноправие полов. Смотрите, раньше человек, то есть мужчина и женщина, они занимались разными делами. Но одинаково важными делами для своего рода для своей семьи. То есть женщина, она работала дома. Она охраняла, как говорится, семейный очаг, охраняла, воспитывала детей, делала разную работы по дому. То есть помогала человеку, как говорят, в тылу. Да? Человек, э, то есть мужчина, извините. Мужчина, он работал, можно сказать, если сравнивать ну, с армией на передовой. Он доставал еду, добывал еду, он строил дом. Он защищал свою семью. Он был добытчиком. Он был э, человеком, который готов был постоять за свой род и защитить его в любой ситуации, да? Вот. Он что сейчас в современном обществе творится? В современном обществе творится то, что женщина становится таким же мужчина, роду член, рожденный член, мужчина, мужчина, не, мужчина не хочет, не хочет им становиться, есть, и женщина не хочет выполнять сверху, свое себе, предназначение. Себе, Посмотрите, как ловко весь 20 век обыгрываются и разыгрываются люди. Опять же, то же самое манипулирование сознанием или просто совершенно глупость и безмозглость. Женщины везде. Вместо того, чтобы выполнять свое предназначение и спастись, а женщина спасается чадородием, и вообще выполнить свое предназначение, Бабы полезли в спорт. На Олимпийских играх они сейчас во всех видах спорта. Бабы полезли в войну, в политику, в управление. Дома она начальник, хозяин. А мужчины что? Превратились в каких-то. Слова своего держать не могут, права не имеют ни в семье, ни в обществе, нигде. Ослабели, отупели, превратились в какую-то животину. Более того... Мужчина потерял свое мужское начало То есть мужчина перестал быть мужчином Его место занимает женщина Посмотрите, сколько дебильных комедий снимает На то, что в каждой комедии Есть мужчина-подкаблучник Или мужчина-такая тряпка, которым командует женщина И он вполне нормально живет, он ее любит Он за ней ухаживает, но она его Извините за слово, дрючит как хочет Он такой, такая Тряпка, которая нич, ничто не может сделать Не может за себя постоять Так вот, как сказал Варк Викерс Он очень известный деятель среди интернетов, что э, самые умные женщины стремятся не родить детей, а стремятся построить карьеру. Стремятся заработать так много, как много больше денег и добиться чего-то в жизни. да. А самые глупые рожают детей. То бишь алкашки, наркоманки и всякий дегенеративный отброс. Он рождает детей. От здоровых мужчин или от таких же, как они, это уже не важно. Но суть того, что женщины, которые занимаются карьерой, им дети не нужны, они им мешают, они не хотят даже задумываться об этом. И это очень большой минус. Также, то есть равноправие полов. Дальше. Культ одежды. Почему культ одежды? Посмотрите, нам навязывают какую-то моду, что вот это модно, вот это не модно. Если я буду одеваться, например, в целом ботинки, штаны, курточка, футболка, которая будет стоить в общем гривен 600, мне будет говорить, что я нищеброд и мне нет вкуса, я отстой. А если мой же или я же или мой ровесник будет одеваться, например, в то же самые ботинки, брюки, футболка, пиджак или там курточка за гривен 4 там тысячи гривен, он будет очень хороший стильный парень разница какая, не понимаю вообще, в чем разница, почему нам навязывает этот культ денег или этот культ моды, что это модно, это не модно. Мне, например, комфортно ходить в, одежде за 600 гривен, но нам не нравится. Не понимаю, чем это, ну, отличается одежда за 4000 гривен. Брендом какой-то Dolce Gabbana он создал, или еще какой-то. Да, и поэтому она стоит таких денег. Не знаю, одежда должна быть практичной и не должна вызывать абсолют делать из нее культ. Это тот же самый поклонение, как какому-то там золотому теленку, да, люди бегут. Не понимаю. Далее. Культ гаджетов. Современный человек не ассоциирует себя без гаджетов в этом современном мире. Без телефона, без плеера, без ноутбука, компьютера, видеокамеры и всего прочего, что связано с этим. То есть все гонятся купить как можно круче телефон, как можно круче видеокамеру, телевизор, ноутбук. То есть с каждым годом выходят новые модели, и люди, они ставят себе за цель не построить хорошую крепкую семью, не построить дом, а купить крутой телефон, купить машину и так далее и тому подобное. Для чего создавались все эти вещи? Чтобы облегчить жизнь человеку. То есть телефон для того, чтобы, например, позвонить любой точке мира, да? Машина для того, чтобы добраться с точки А в точку Б без особой затраты силы. А теперь, теперь машина – это культ. У кого круче машина, тот крутой парень. У кого круче телефон, тот крутой парень. У кого много денег, тот крутой парень. Быть, как сказал один классик, быть бедным – это не стыдно. Стыдно быть дешевым. В нашем современном мире очень много дешевых людей. Далее. Как еще они хотят нас сделать из нас тупое стадо. Порвать связь с родителями. Кто в селе воспитывает детей, если семья живет вместе? Бабушка, правда, бабушка присматривает. Бабушка, это да есть та самая нянька, которую в городе нанимают. Бабушка, дедушка, они воспитывают детей, внуков, своих детей. Если человек обрывает эту связь, обрывает связь со своими родителями, он обрывает связь не только с одним поколением, а с всем предыдущим поколением, которые были, то есть со всеми своими предками, которые были в его, в его роду. И тем самым обрывает связь и своего ребенка с теми предками. Потому что он считает, что это все старомодно. Нам навязали, что ходить в национальном, национальной одежде, слушать национальную музыку есть национальные блюда, это не модно. Сейчас модно кушать какие-то шедевры из французской кухни, испанской и так далее и тому подобное. Да, я на сто процентов этому уверен. Посмотрите любой сериал, который транслирует на телевидении. Нигде вы не увидите, что там возводит в абсолютно, например, кухню русскую, украинскую, белорусскую. Да, снимают фильмы только про то же самое кухня сериал про французскую кухню Возводит в что там очень хорошие блюда и так далее и тому подобное. А у нас ничего нет. Это еще одно разрывает связь, связь с предками. Мне хорошо сказал на эту тему родители Виталий Сандаков. Он сказал вот, такой пример привел. Он я вам перескажу. Смотрите, вы женились, у вас есть своя семья, и вы каждый день, например, ездите помогать ну, дома своим родителям старым, да, и вот жена начинает вас пилить, что ты ездишь, что ты, что ты, у тебя своя семья, оставь, же хватит ездить, надо степениться, надо свою семью обустраивать, да, вы говорите, да, хорошо, не буду больше ездить, и оставляйте родителей уже не ездить так часто, иногда там приезжайте, ваши дети смотрят на все это и думают, ну вот, если мой папа не помогает дедушке и бабушке, так почему в старости я должен помогать своему папе? своей маме, да. Это речь не говорит только о родителях отца, это родителях жены. То есть, если они закрываются и не хочет помогать, то есть создают свои семьи, все, до начать трава не расти. Вы уже нам не нужно. Вы нам помогли. Спасибо, родили, до свидания. Вот. Еще один метод, как сделать из нас тупых животных, которые будут думать только, как купить айфон, как купить крутую тачку, ну и как больше снять девочек, чтобы переспать с ними. Еще один очень важный аспект того, что сейчас вся современная молодежь она хочет жить в городе. Говорит, что в городе больше перспектив, больше э, всяких возможностей устроиться на работу, развить себя, продвинуться, стать каким-то известным человеком. Ну, сами они едут, уезжают, там, например, из своих деревень, сел, где родились. Основная масса всех, кто сейчас живет в городе, это люди, которые родились и выросли в селе. Но я вам скажу такое, что город, он убивает человека духовно. Почему? Потому что село всегда было, было и есть хранителем традиций, хранителем верований, всего того, что связано с культурой народа. В селах активно празднуются те или иные праздники, даже малые святки или ну, любой праздник, который есть всегда празднуется. В городе это не так. Город стал урбанизированным, город стал индустриальным. Все, что э, заботит человека в городе, это как заработать денег, чтобы прокормиться. То есть постоянный поиск средств для проживания. Ты ищешь, ты работаешь, всю жизнь работаешь, не отдохнуть, вкалываешь, шкалы, что это то же самое современное рабство. В селе, как, ну что не говори, но ты живешь как никак в свое удовольствие. Да, в селе нет работы, в селе тяжело иногда надо ехать куда-то за границу, зарабатывать деньги и так далее и тому подобное. Но в селе ты чувствуешь себя свободным. В селе ты можешь выйти вот так на природу, посидеть, поговорить сам с собой, подумать. В городе нельзя, город это, как говорит бетонные джунгли, город это, он убивает человека изнутри. Человек становится черстым, злым, ну и так далее и тому подобное. Еще что хочу вам сказать, на сегодня то, что наши мужчины превращаются в каких-то наликих баб и им это нравится они спиваются, они бухают и мужчина это не, не тот человек который защитил женщину или который помог там бабке, старику или еще кому-то а мужчина это тот, кто больше выпьет водки тот, кто, например, по пьяни какую-то фигню дурацкую сделает вот это считается теперь мужчиной, мужчиной. В маленьком возрасте, например, когда ты попадаешь в какую-то компанию, тебя заставляют выпить, выпить водки и говорят, о, мужик, молодец, красавец, если ты выпил. И чем больше ты выпиваешь и не пьянеешь, тем более ты мужик. Не знаю, смешно. Но это все делается не стихийно, если вы думаете, что это все так возникло и ниоткуда. Это все делается специально. Все, что я назвал сегодня, это все метод такого структурированного структурном управлении обществом, в котором очень хорошо помогает телевидение, как говорил один человек, телевидение, которое сейчас формирует общественное мнение большинства человек, большинства людей. Так что люди, задумайтесь о том, что я сказал. Я не говорю, что я святой человек и нужно слушать то, что я сказал. Надо делать так, как я сказал. Я просто высказал то, что я видел. То, что я вижу на свои глаза. И не знаю, проблем... выход с этой проблемы нам надо искать вместе. Если мы не поднимемся, если мы не возродим родную культуру, не возродим традиции предков наших, историю правдивую. Если мы не будем гордиться этой историей, мы просто вымрем как народ, вымрем как нация, и нас заменят всякими неграми, мусульманами и так далее, и тому подобное. Нас просто уничтожат. Еще имейте на виду, что нашего белого населения осталось всего 7-8% на Земле. Это белое население. Мы сейчас себя убиваем, воюем, позируем на видео. Убивая таких же самых белых людей, вместо того, чтобы помочь им выйти из этой ситуации и найти выход вместе. Будьте здравы. Желаю всем добра.